Холодной зимой или прохладными вечерами весны и осени хочется закутаться в большое теплое одеяло, налить горячий чай и устроиться поудобнее в большом кресле напротив камина, в котором потрескивают дрова. Новинка от Теплодара подойдет как нельзя лучше. Отопительно-варочный камин ОВ-120. Это современный, эффективный отопительный прибор, сочетающий в себе эстетические достоинства классического камина, возможность наблюдать за живым огнем, отличную динамику набора температуры, рекордный для каминов КПД и возможность приготовления пищи, что делает его настоящей находкой для любителей комфортного отдыха на даче или в загородном доме. Камин оборудован высокоэффективной топкой полузакрытого типа. Корпус топки изготавливается из жаростойкой высоколегированной стали. Уникальная конструкция топки, в которой отсутствуют открытые сварочные швы, существенно увеличивает ресурс камина. Внешний корпус-конвектор способствует повышению теплотехнических характеристик, обеспечивает пожаробезопасность и придает элегантный внешний вид. Система внутренних дефлекторов, расположенных в дымосборнике, существенно повышает КПД, снижает расход дров и количество вредных выбросов. Камин оборудован плитой для приготовления пищи, скрытой декоративной крышкой.